специальный приз. Я скажу, что в нашей группе ВКонтакте, в группе прокурор студентов, приняли участие в голосовании более 600 человек. И выбрали ту одну, которая сегодня получила специальный приз от прокурора студентов. И поможет мне вручить этот приз Минск 0 Я приглашаю ее на сцену. Алиса Гаврилович. Девочки, ну в первую очередь я вас поздравляю с участием. Я знаю сама, как это было сложно, как это было непросто на самом деле. И я хочу вам пожелать, чтобы вы красиво выглядели не только на день конкурса, но и повседневной жизни. Ну и вам приз. У меня голосование. Я еще сказать, что... Совсем с небольшим отрывом, с небольшим отрывом от э, своей предыдущей участницы победила, набрав 147 голосов Анна Пашитая. <к Avenge> Девочки, я вам хочу всем пожелать в дальнейшем чтобы это был ваш первый шаг, может быть, и будет второй, дети, но чтобы вы не останавливались на достигнутом, чтобы не было предела вашему совершенству, вашей красоте, чтобы были э, дальнейшие победы во всевозможных конкурсах. Будьте смелыми, будьте креативными, таким же красивым, как и сегодня